Всех приветствую на своем канале. Сегодня у нас ВАЗ-2114. Глушитель у нас тарахтит. Вот это вот соединение. Заводишь, шумит, кряхтит. Думал, что глушитель вот тут вот надо варить. А нормально тут все. То есть мы его сейчас вот тут затянем, поставим и будет. Труба у нас идет 51-я, стингеровская прямая. Спереди стоит паук 421 Subaru Sound. А задняя банка заводская, просто с нее все выкинули. И то есть нормально. Ну сейчас будем раскручивать, закручивать, смотреть, проверять. Все, вся система, ниппель. Теперь бы ее вытащить бы чуть-чуть. Вот так. Глушитель отсоединили. Вот она, шайба железная. И вот в обратную сторону чик. Все, вот сейчас здесь запилы сделаем. Вот здесь запильчик, вот здесь запильчик. Ну и с той стороны, я думаю, с одной стороны хватит. Затянем, поставим ее. И все. Это чтобы не ехать в магазин новую не покупать. Потом ее вот так поднимем. И все. И будет у нас стоять, жрать, тарахтеть. Нормально все будет.
Так, ну вот сейчас заводим, проверяем работенку. Вот он, Subaru Sound. На микрофон, может, плохо отдает. Хорошо, ничего не гарантирует. Вот, в принципе, и вся работа. Вот еще зазорчики остались. Всем, ребят, спасибо, кто досмотрел видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дальше будет много чего интересного. В дальнейшем есть планы развивать свой канал. Ну, в общем, смотрите, ставьте пальцы вверх. Всем пока.